Позицию с съебет и подставит наших пообразителей. Такие выражаем, не нужны. Выражаем. Потому что ты такой же шухеляк, как и он, получается, понимаешь? А? Да. А? Да. Что мне еще делать? А что мне еще делать? Что мне еще делать? А у тебя должность какая? Mm -hmm. Инспектор. Ну вот и все, задерживай филянтов. Ну какой у него кроссовки mm -hmm. за 300 гривен, блядь. Ну, куда ты его в окопы, блядь, тянешь? Ну и что? Ну по закону, ну что как... а ну, куда? Ты, ну ты меня ну, слышишь? Ты, ну, ты, ему... не, вы... да. ты, ты ему говоришь, не, вы, не слушай, да, ты слушай, ты ему говоришь, прочитай закон, ты, слушай ты, слушай. ты слушай. слушай, ты говоришь, прочитай а закон, церковь. а он читает закон, да, знаешь какой? Ухилян. Да, да, роли, ухилян. Да я, да, да я снимаю. Да я да, снимаю, да, да, он он снимаю потому, потому что это цирк. цирк. Он, цирк. он не цирк цирк приехал и устроил цирк. потому что ты останавливаешь. смотри, кого ты останавливаешь. Ну посмотри на него, он перепуганный стоит. Посмотри на него. Он достал, он достал. Так зачем ты вы его насильно тянете там? Ты циклабль. Я выполняю свои функции. Какую? А ты, это а ты вообще военным не не к военным действиям каким относишься? Ты в структура не полиции. Я по да, еще раз говорю, у него есть какие-то оружие, там есть чужие, статья какая-то. Причина остановки его. Причина у меня выиграл. Какой выклик? Ехал чувак, и вы его выиграли? Я вам не забывязан ничего пояснить. А кому вы объявили? Вы для меня? А кому вы объявили? Вы а кому вы объявили? Все. Да не воните, отпускайте еще. Да ну не воните. Да какой санужный?